Thank you.
Нет, Орел, давай, давай. Да уйди, уйди! Уйди! Ну чего? У Бакулы бобыля, ни колады, ни двора, ни колады, ни двора, ни скота, ни живота. Ты там гуляла,
Пора домой, бесстыжий, люди смотрят. Шатался все недели, с чужих дворов не идет. Своя избенка нетоплена стоит. Аж дров не стало. Так где ж им быть-то? Они не ходят сами из леса-то. Так бы и сказала. Не скажет ведь, такая права. И я вы, топор с собой. О, нарубим охапки две березовых. И ладно, ты посиди. Ау! Боярщина! Живая ли? А? Живая. Дозволь спросить, далеко держишь путь? И как зовут тебя и величай? Снегурочкой. Куда идти, не знаю. У вас в Слободке я пожить хочу. Спасибо за милости. У кого ж? Кто первый меня нашел, тому и буду дочкой. Да точно ли так? Да правда ли ко мне? Чем я, бобыль, бакула, не боярин? Вались, народ, на мой широкий двор. Мои хоромы на трех столбах, да на семи подпорках. Несите мне подарки дорогие, да кланитесь, а я ломаться буду. Дорогу нам, народ, посторонитесь. Дорогу нам, народ, посторонись. Дорогу нам, народ! Thank you.
Куда его везти? Черед за нами. Не надо мне его. И мне ведь не корысть. День добрый, люди. А вон бобы, сведем к нему. Да что же вы, родимый, как будто от чумы хоронитесь от пастуха. Поди-ка поклонами обманывай других. А мы тебя, дружка, довольно знаем. Что бережно, то цело. Пойдем. Пойдем. Иди, ночую бабыля. Какая есть моя возможность? Что ты? Забыл, что миром порешили освободить меня от всех накладов. По бедности моей, сиротской. Что ты? Что вы? Накладу нет с тебя. Часом малодушно. Заплатим. Эх, кажись, рубля не жаль. Ельничек частый мой, березничек, приборье мое, приборье. Студеной колодец мой по мхам, по болотникам воды не разлей, не разлей. Не мешай по тропочкам, по стежкам, дорожникам девушке бежать, бежать. В очистом бору, в очистом. Не качайтесь кустики, не мешайте девушке два слова сказать, слова два сказать. Прошу, хоромы. Здорово, Лель Пригожий. Гостем будь. Здорово. Гостем будь. Прикажешь петь? Приказывать не смей. Прошу тебя покорно. За песню иногда и поцелуют. Я целовать тебя не стану, Лиль. Сорви цветок и подари за песенку. Возьми. Земляничка, я...
ягодка под кусточком выросла. Сиротинка, девушка на горе родилась. На что же мне завялый твой цветок? Другим бежит пастух. Они ему милее. Звучнее смех у них. Теплее речи. Податливее они на поцелуй. Идем домой. Как счастливо. Сама суди, не каменное сердце,
Без милого не проживешь. Придется кого-нибудь любить. Не обойдешься. Парень пригож собой. Жениться обещает. Да так-то скоро, да так-то скоро, что право скружить совсем. Ума не соберешь. Ну, что и как. А только мы сдружились. Он богатый. Торговый гость по имени Мисс Гиль. Сегодня мой Мисс Гиль приедет к нам в Слободку. Увидишь. Порадуйся со мной. Погубитель, с подружками, с родными разлучитель. Не выдайте подружки, сохраните, а выдайте, так за великий выкуп. Красавицы-девицы, между вами не прячется ль красавица Купава? Красавица Купава нам самим нужна. Отдай-то к ней, с кем будет круги водить. И вечера сидеть, и тайности девичьи говорить. Красавицы! Подружка вам нужна, но мне нужнее. Одним один гуляю. Кому же ласкать меня? Отдать или нет подружку? Разве выкуп великий даст? Дари, девиц, Купаву отдадим. Без выкупа не отдадим. А то у нас всех девок поберут, а нам самим в слободке не достать. Не жаль для вас ни гривны, ни полтины. Не жаль рубля девицам водить. Играть на красной горке. Я иду с тобой, Купава. Отнесу грибы домой и побегу за вами. Возьмем с собой и Лили. Постой, постой. Снегурочка твоя подружка, а Лель при чем? Снегурочке без Лели будет скучно. Не веселее ли будет Снегурочке со мной идти? А я-то? А ты поди хоть с Лелем? Как же, милый, ведь я твоя. Одна могила разлучит нас. Пойдешь ты или нет, а я останусь здесь. Разлучница. Отдай дружка назад. Слова твои обидны, больно слушать. Прощайте. Снегурочка, останься. Кто счастливец, любовник твой? Никто. Так буду я.
Солдаты несут. Зайцы не пронесли бы мимо. Сбирайте дань. Завистливые люди с подружки на несчастье. Держи мешок, старик. Пойдет в задаток за дочь твою. Ой, теперь метком и брашкой разживемся. А почу тебя и сам напьюсь. Уж, Леля, подальше ты держи. Велик ли Лель, помилуй. Давать казну. Так знать, за что? Велишь прогнать? Прогоним! Прогони. Снегурочка, скажи-ка Лелю, чтобы сторонкой обходил бабыльский двор. Поди от нас, уйди подальше. Лель, не я гоню, нужда велит. Прощайте. Скажи-ка нам, который из нас глупее? Прочь, глупцы! Ну, вон! Великий царь, в твоем обширном царстве покуда все благополучно. Правда ли? Воистину. Не вижу я благополучия в народе. Да. В сердцах людей заметил я остуду. Исчезло в них служение красоте. Не вижу дев задумчивых, глубоко вздыхающих. На глазках с поволокой возвышенной тоски любовной нет, а видятся совсем другие страсти.
тщеславие, к чужим нарядам зависть и прочее. Кажись бы я старости, но в сторону не будем уклоняться. Короче, все это сердечная остуда. Сердца у бериндеев охладели. Царь премудрый, издай указ, чтоб жены были верны, мужья нежнее на их красу глядели, ребята все, чтоб были поголовно в невест своих безумно влюблены, а девушки задумчивы и томны. Ну, словом, как хотят, а только были бы любовники. Весьма нехитрый способ. А пользы-то дождемся? Эх, никакой. Пусти-ка. К чему тогда указы? Девушка красная просится. В нечелобитную просится. Разве для девушек двери затворены? Ой. Батюшка, светлый царь. Разве так водится? Девичьей лаской, досталь надержавшись, довольно хваставшись, при людях девицу назвал бесстыжим. Долго ли встретиться девушке с парнем? Вот я и встретилась. С кем же ты встретилась? Встретилась с юношей, чину торгового, родом из Гирьева. Знаю, красавица. Глядя-то, слушай, совесть-то верить ли? Как же не верить ты, милая девица? Я и поверила. Сам же он выплакал сердце у девушки. Сам же срамит меня. При людях девушку назвал бесстыжим. Неслыханно. Мирмята, а? Страшно верить. Приспешники, ищите по посаду. Приспешники, ищите по посаду преступника. Преступника! На суд, царев. На суд, царев. Государевы люди, бояре, дворяне, дочери отецкие, жены молодецкие, идите в красные ворота государевы палаты. Суд судить, ряд рядить.
Имена его известны вам. Известно. Поругана любовь. Великий дар природы. Счастье жизни. Честной народ, достойно смертной казни, вина его, но в нашем уложении кровавых нет законов. И мы судом народным, низгиря, на вечное изгнание осуждаем. Иди от нас, преступник, поругатель горячности доверчивой любви. Ни слова я не молвлю в оправдание, но если б ты, великий царь, увидел Снегурочку. Снегурочка! Снегурочка! Снегурочка идет. Какой простор! Так ты ему поклонилась? А это кто? Да это царь. Поди к нему. Не бойся, не укусит. Так кланяйся пониже. Здравствуй, царь. Не вижу я у молодежи взоров, увлажненных чарующую страстью. Ее краса поможет нам, Бермята, Ярилин гнев смягчить. Вручим ее при встрече солнца счастливому супругу. Снегурочка, пришла твоя пора. Ищи себе по сердцу друга. Где же искать его, не знаю. Сердце скажет. Молчит оно. Великий царь, она любви не знает. Не верю я. Природа неизменно положена пора любви. Для всех. Берендей, кому из вас удастся до рассвета увлечь Снегурочку любовью, тот из рук царя с великим награждением возьмет ее. Прекрасная Елена, хочу спросить у вас, у женщин, лучше известны вам сердечные дела. Ужель совсем не стало той отваги в сердцах мужчин? Не стало тех речей пленительно лукавых, смелых взоров, которыми неотразимо верно бывало мы, девиц и жен, прельщали. Прекрасная Елена, прекрасная Елена. Укажи, кого избрать из юных берендеев способного свершить желанный подвиг. Великий царь, стыдливо соблюдая обычную, могла бы я, конечно, незнанием отговориться, но желание служить для пользы общей стыдливости пожертвовать велит.
Из юношей цветущих бериндеев, известных мне, один лишь может внушить любовь девицы, сердце жен поколебать. Хотя бы наша верность крепка была, как сталь. И это? Лили. Какая честь тебе, пастух. Великий царь, отсрочь мое изгнание. Огонь любви моей воспламенит Снегурочке нетронутое сердце. Клянусь тебе великими богами, Снегурочка моей супругой будет. А если нет, пускай меня карает закон царя и страшный гнев богов. При вашем обещании спокоен я и беспечально встречу Ярилин день. Праздником-то тяжко бабылю. Хлопот ему по горло. То поет, то пляшет. Да пляшется когда-нибудь. Старательный мужик. Выпустим, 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 вып
Взглянув на вас разумным оком, скажешь, что вы народ честной и добрый. Веселитесь. Лишь добрые и честные способны так звонко петь, и так плясать отважно. Часа громам сговаривалась, и греми гром, а я дождь разолью. Вскрысем землю весенним дождем, вот осветики возрадуются, выйдут с небес и заяц.
все селицы, все врозь разбрелись, кто в кусты, а кто по ельничку. Брали ягоды у колеса, одной девицы вдруг нет, как нет. Все-то девицы расплакались, нашу девицу не волк не заел. Леле мой, леле мой, ля-ля-ля-ля. Повстречался девкам чушь чуженин, чуженинушка стар старичок. Девки глупые с ума бишь посбрели, что за прибыль вам аукаться, что за радость ей откликнуться. Вы по кустикам пошарили, леле мой, леле мой, ла-ле-ла-ле-ле. Потешил ты царево сердце ли? Красавицу-девицу выбирай, иди ко мне. Девицы, не стыдитесь, пускай она за песню наградит певца любви горячим поцелуем. Возьми меня. Теплом проник до старикового сердца отчетливый и звонкий поцелуй, как будто я увесистую чашу стоялого хмельного меда выпил. А кстати, я о хмеле вспомнил. Время! Время к столам идти! Ого! Прекрасная Елена! И хмелю честь воздай! Ого! Его услады и старости доступны. Поспешим. Thank you.
куда запропастился? Купавушка! Купава! Лиль! Тебе не жалко Снегурочку обидеть? Я не знаю, какую ты нашла обиду. Ну как же, красавица Снегурочка или нет? Красавица. А ты берешь Купаву, ведешь к царю, целуешь. Разве лучше Снегурочки Купава? Сама ты виновата. Немало я тебя любил. Немало слез украдкой пролил. Про старое не помню. Дожидайся. Снегурочка сама тебя полюбит. Лиль, солнышко, встречайся. Возьми меня, подружка. Дождись меня. Возьму. Завел венок, на утро надо новый. Снегурочка, давно тебя ищу я. Не знала душа моя до сей поры страданий. Техи лишь известны ей. А сердце приказывать привыкло. И не молил, и слов не тратил много, только рукой манил девиц любовь делить и золото бросал за ласки. Полюбишь. Полюбишь ты меня. Скажи. Зачем, зачем? Вставай, Мизгирь. Чего-то я боюсь с тобой. Уйди. Оставь меня, прошу. Пусти. Ведь ее нельзя. Полцарства стоит жемчужина. Ценой равна Снегурочка одна любовь твоя. Сменяемся. Возьми бесценный жемчуг, а мне любовь отдай. Недорого ценю свою любовь, но продавать не стану. Отдашь и даром. Бросай венок девичий, ты жена, Снегурочка. Поклялся я богами перед царем. И клятву исполняю. Оставь, пусти, Лель! Если Лель, так прежде возьмет Мизгирь, что хочет взять пастух. Прекрасная Елена. Не удивляйся. Соловей зовет и манит, раскрытые для увлечений сердца. И дальше в лес опасный завлекает. Вернись к шатру, открытую поляной. Опасности не встретишь. Злой пастух, не хочешь ты прекрасную Елену в густом лесу тенистом проводить уютной тропинкой? Провожатым пошел бы я, да сердце не на месте. Давно все стадо растерял. Ищу теперь по кустикам овечек. По кустикам? Противный. Чую сердцем, какую ты в кустах овечку ищешь. Потыщет ли? И сеть льстивой речи запутает в такую же напасть, в какую вел прекрасная Елена. Как вредно вам веряться, пастухам. Спеши к шатрам, прекрасная Елена. Твое отсутствие заметят скоро. Боюсь. Чего боишься ты? Всего боюсь.
Света и Потемков. Страшит меня и зверь, и человек. Лишь Лелю пригожу, закрыв глаза, без страха себя вверяю. Сладко в объятиях твоих. Да. Какой удар? Мой милый муж, разбойник Лиль, удваивает нежность жены твоей к тебе. Его поступок убеждает, что юноши все бессердечные и наглы. Зато мужья и милые, и добры. Ты от срама купави спас девическую гордость. При всем честном народе поцелуем сравнял меня забытую со всеми. Душа моя купава. Наконец-то свою гульбу свободу отгулял я. Лель пригожий, надолго ли твоя любовь? Не знаю. Моя любовь до часа последнего. Пойдем, пора настала. Я солнцу покажу любимую подругу. Стойте! Купава! Разлучница. Твое же это слово. Сама меня разлучницей звала. Сама и разлучаешь с Лелем. Снегурочка, подслушивай почаще горячие купавы речи. Пора узнать тебе, как сердце говорит, когда оно любовью загорится. Учись любить и знай, что Лелю не детская любовь нужна. Прощай. О, мать весна, любви прошу, хочу любить. Отдай Снегурочке девичье сердце, мама. Снегурочка, чего тебе не достает? Любви. Вокруг меня все радостны и счастливы. А я одна тоскую. Завидно мне чужое счастье, мама. Мучительную ревность узнала я, любви еще не знаю. И страшно мне. Краса моя увянет без радости. О, мама, дай любви. Любви прошу. Любви девичьей. Изволь, дитя, любовью поделиться готова я. Родник неистощимый любовных сил в венке моем цветном. Любовным ароматом наполнится душа. Когда на юношу вдруг устремятся взоры, тогда лишь ты узнаешь силу и власть любви над сердцем. С первой встречи счастливца ты любовью одаришь. Но, дочка, таи любовь от глаз ярила солнца. Прощай, дитя. Берегла какое-то сокровище, не зная, что любовь всего дороже. Ловлю твои слова. Боюсь поверить. Слушай, прежде я считала девичью миловидность за лучшую красу. Не понимаю,
слепа, глупа была. Да разве можно равнять красу девиц с твоей красой? Снегурочка твоя, бери в свой дом жену свою. Любить и нежить буду. На солнечном восходе супругу у тебя я покажу. Ну, милый, мне велено свою любовь таить от солнца. Оно погибелью грозит. Бежим! Оставайся. Оставайся. Будет ваш союз благословен обилием и счастьем, богатстве и радости живите до последних годов своих, в семье детей и внуков. И правнуков. Великий царь, твое желание было законом мне, я его исполнил. Снегурочка на брак благослови. Прости вину мою и гнев на милость. Береги. Снегурочка, с охотой ли вручаешь жениху судьбу свою? Спроси меня 100 раз, и я 100 раз отвечу, что я люблю его. Ну что со мной? В очах огонь, и в сердце, и в крови люблю. Thank you.
Thank you.